Всем доброе утро. Сейчас раннее утро, и поскольку у меня режим поменялся, мне вот получается с вами общаться только по утрам. Потому что некоторое время я отдыхаю, некоторое время работаю, и вот по утрам. К сожалению, мы не подвластны. Нами руководят такие силы, что с ними спорить бесполезно. Если они решили, что так должно быть, значит, должно быть так пока. Здравствуйте, Наталья. Итак, дорогие друзья, если помните, я к концу каждого года делала предсказания на следующий год. И практически все, что я говорила, может быть, некоторые вещи и не отслеживаем уже давно, но все, что я говорила, уже сбылось. Одно время люди собирали мои предсказания и как бы на этой почве снимали ролик, где вот приводили вот события, которые были мной предсказаны, и когда они сбылись. В принципе, можете к концу каждого года провести такой итог. В прошлом году было предсказано о Крымском мосту, про Крымский мост, извиняюсь, многое иное. Было предсказано о том, что за Кавказе решится вопрос один раз и навсегда, революция в Армении – катастрофа в Америке и так далее, и так далее. Можете открыть, посмотреть предсказания на 2018 год и сами сделать выводы, сколько всего уже сбылось. Я в прошлом году вам сказала, что... Здравствуй, Настя, всех приветствую. В прошлом году я вам сказала, что год будет 2018 белого волка. Хотя год был собаки, да, по восточному календарю. Но я говорю вам по календарю более древнему, и я это знаю. Это у меня, скажем так, информация, которая пришла из моей семьи, и я знаю, что я говорю. Так вот, Олимпиада, которая состоялась, выбрала символом кого? Волчонка белого. Вот так вот. Так что, дорогие друзья, если помните год сатаны, который был, да, год козла, барана, козла, год сатаны был. И все с ужасом ждали этот год, боялись. И я сказала вам, что этот год пройдет под покровительством фортуны. И он будет очень денежный. И действительно, так и было. Действительно, был очень денежный год. Никаких таких особых потрясений в мире не происходило, но было очень много карьерного роста. Действительно, был денежный год. И действительно был год фартовый. Так что года козла бояться не следует. Следующий год по восточному календарю год свиньи. Но хочу вам сказать, что по более древнему календарю следующий год у нас год черного подземного дракона. И начнется год подземного дракона 5 января, не раньше. Да, да, да. Начнется 5 января. Естественно, продлится следующий 5 января, год черного подземного дракона. Не путайте, пожалуйста, с годом дракона, который по восточному календарю. Это совершенно разные измерения. Если кому-то интересно, откройте предсказания на 2018 год, «Ведьмина изба», и посмотрите внимательно. Вы увидите, сколько там сбылось. Ну, практически все сбылось, в принципе. К сожалению, сбылись и катастрофы. И там один из моих предсказаний был такой: произойдет событие, которое потрясет всю Россию. Событие произошло, это Кемерово, к сожалению. Ну да ладно, пойдемте далее.
Ну и Крым, конечно, ну, это в основном касалось Кемерово, потому что это первое событие было. В прошлом году я вам сказала в начале года, что этот год, то есть год Белого Волка, проходит под покровительством, значит, Молоха, бога огня, которому приносили в жертву детей. Что год вот этот, который заканчивается, он и уходя возьмет определенные жертвы, и так уйдет. И было очень много пожарищ, очень много. Было и в Калифорнии были пожары, на Кавказе были пожары, дома сгорели, торговые центры сгорели. В Москве сгорел огромный рынок этих товаров, как его, все забыла. Сантехника, в общем, вот это все. В Москве сгорел огромный рынок. И трудовой был год, но кроме того, что трудовой был год, год прошел под покровительством Молоха, бога огня. И бог огня сжег и наши сердца, и конфликтный был год, и очень много боли прошли люди, очень много всего, и как бы и заодно и огонь в физическом понимании огня, год огня был и есть. Поэтому до конца этого года, до 5 января, будьте осторожны с огнем, очень осторожны. Он, уходя, обязательно возьмет напоследок, обязательно напоследок возьмет свои жертвы и так уйдет. Да, да, Лос-Анджелес. Будьте осторожны просто. Пока этот год не прошел, с огнем не шутите. Пойдемте далее. Пожаров очень много. Рядом вот наши соседи. Мама говорит, сгорели там дети. Правда, она алкашка. Оставила детей, ушла. Но все равно случилось же это. Понимаете? И в этом году вообще много передач было про огонь, про сгоревшие дома и так далее. Поэтому большая к вам просьба. До того, пока год не закончится, значит, 5 января 2019 год, следите за огнем. Давайте пойдемте далее. Все остальные предсказания сейчас я не буду вам говорить. Вы сами посмотрите. Да, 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 вот было такое. Значит, далее я здесь еще добавлю предсказание, забыла в заглавие добавить, но не страшно потом. Это как бы не страшно. Так, дорогие друзья, сегодня утром зашла, почитала, тут одна женщина умная пишет. Люди, что же вы тут потеряли? Она же грубиянка, такая сякая и так далее. В общем, заходите вот туда-то, заходите сюда-то. Там вас не оскорбляют, там очень нежно, очень хорошо с вами разговаривают. Мне очень стало смешно, знаете почему? Я вам сейчас объясню, почему. Секунду напишу. Значит, может быть, там вас не оскорбляют, не обижают, может быть, вам целуют попу, может быть, я не спорю, но там вам не дают ничего разумного и нужного. Понимаете? Вот в чем дело-то. Дело в том, что я еще не знаю ни одного сильного человека, я еще не знаю ни одного человека, который несет в себе знания в этот мир, чтобы он был какой-нибудь такой, знаете, бесхребетный какой-нибудь неумеха такая, знаете, такая вот добренькая, хорошая, которая всех любит, обожает. Видите, какой камень интересный. Не скажу, какой. Это мне подарили давно. Это вулканическая порода, и этот камень живет в недрах, в самых таких недрах земли. Вот поэтому как раз году дракона этот камень очень подходит мне.
Э, Так что, дорогие друзья, можете, конечно, идти в эти форумы, где вас очень любят, обожают. Если у вас интеллект, то есть на уровне курицы, если интеллект такой ограниченный, что вы ищете там, где бы вас приголубят, они дадут знания, то, пожалуйста, никто вам не мешает идти в какие-то форумы. Я понимаю, что те, которым я отказала, те, которых я послала, может быть, отрываются в этих форумах, как бы отводят душу после меня. Пускай делают, мне уже плевать. Со временем ты к этому привыкаешь. Первое время было обидно, больно, неприятно. Думаю, зачем, за что, как можно так себя вести? Ведь ты же столько даешь людям, да? Почему люди так омерзительно себя ведут? А потом начинаешь понимать, что, господи, плевать на этих людей. Есть гораздо больше разумных людей, которые воспринимают твою работу, и которые благодарны. Вот для них ты и работаешь. Что касается статуи дракона, помнится, одно время начали писать: ой, Инга, а где можно купить, приобрести? Это такой интересный дракон. Ой, а где, от чего? Значит, узнали, купили. Через некоторое время, смотрю, снимают против меня ролик, поставили этого дракона и, мол, в отличие от тебя, этот дракон мне достался по наследству от ведьмы бабушки. Там у нас родовой дракон. Ну, вот это смеху было, конечно. Мне особенно смешно, когда люди пишут потомственный таролог. Мне очень смешно, очень. Потому что именно вот это название тарологи, да, и таро появилось не очень давно. Вот, может быть, лет через 100 их правнучки могут сказать, что они потомственные тарологи, может быть, уже можно как-то поверить. Чтобы сейчас, извините меня, э, вот это и есть камень спирит, между прочим, Натали. Душа называется или дух. Что я на какой вопрос? Нет, не очень рекомендуется простым людям держать статую дракона, потому что вы в свою сторону привлекаете эту силу. Значит, давайте так, дорогие друзья. Изначально скажу, что племя драконов существовало и существует по сей день. Сейчас, может быть, я покажусь вам каким-то фантастическим писателем, но это правда. Племя драконов, вообще эти существа, они есть и сейчас. Но они от мира физического перешли в духовный мир. Потому что драконы, как изначально, они были помощники людей. Если вы прочитаете сказки, да, кто были драконы? Стражники. Драконы были те, которые оберегали королевство. Драконы были охраны, понимаете? Нет, игрушки, дракоши, они не опасны. Драконы были, значит, телохранители королей, императоров в этих древних легендах. И племя драконов существовало. Драконы жили обособленно, они появлялись редко очень. Хочу вам сказать, что есть очень много записей, в которых... Здравствуйте, Дарья. Очень много записей, в которых, скажем так, настоящих записей, да, не подделок, не какие-нибудь монтажи. И в этих записях есть определенный такой рев, крик, как, знаете, жуткий такой крик идет из моря. Человек снял запись со своего балкона, и видно, что кто-то, как рык, очень страшный такой рык, который напоминает, скажем так, рев дракона просто, какого-то чудовища. Они есть, они были, они существуют. Но когда человечество стало их истреблять, племя драконов, в древних источниках, даже во времена походов Александра Македонского, есть такие, значит, строки. Здравствуйте. Написано, есть такой источник о том, что
над ними летало что-то крылатое, огромное крылатое существо. И оно было похоже на ящерицу с горящими глазами, и из его рта шел пар. То есть получается, что все, что было сказано на самом деле, имеет место быть, что это не совсем уж выдумки и сказки, что нечто, некое племя существ существовало. Некоторые путают их с динозаврами, совершенно не то. Это были посланники богов. Это были определенные силы, дорогие друзья, которые появлялись э, да. Которые Дарья, но драконы, энергия дракона выдержать нелегко. И не каждому они подходят. И понимаете как? Это как камень Марион. Если вы взяли Марион, и вы поняли, что у вас наоборот все хорошо, а не плохо, значит, Марион вас полюбил. Но это такая игра в русскую рулетку. Например, когда Пушкину подарила Анна Керн кольцо с Марионом, через некоторое время его застрелили на дуэли. Когда президенту Туркменистана Ниязову подарили кольцо с Марионом, у него сердце остановилось во время выступления, понимаете? То есть Марион этих людей не полюбил. Поэтому здесь как русская рулетка. Взять дракон, пожалуйста, но если у вас дела не пойдут наперекосяк, спасибо, Светлана, если дела не пойдут наперекосяк, значит, дракон вас полюбил. Но как проверить? Вы же не собираетесь превращать себя в какое-то испытательное поле, правда? Вот у вас есть, и вы чувствуете защиту. А вот есть человек, возьмет дракона, а у него все разрушится. Потому что энергия дракона очень сильна. Дракон сам по себе есть посланник богов. Для чего приходил дракон? Давайте вспомним древние легенды. Дракон приходил для того, чтобы передавать людям волю богов, для того, чтобы защищать города, да, от врагов, сражаться с людьми против их врагов. Дракон приходил, чтобы наказывать людей, забирать их молодых девушек, значит, закрывать доступ к воде. Если помните, например, в армянских легендах, сказках очень много сказано о драконах, называли их девы. О девах, которые закрывали поток воды, то есть не давали людям пользоваться водой и взамен требовали жертву. Они должны были каждую неделю привозить туда молодую девушку, чтобы на несколько часов дракон позволил им открыть, то есть открыл им источник воды, чтобы город не погиб. И вот они были готовы приносить в жертву каждую неделю. За что город получал это наказание? Ну, за какое-то неуважение к какому-то из верховных богов. И был наказан, понимаете? Вот почему дракон является посланником богов. Как он к вам отнесется, вы не знаете. Может, придет вас защищать, может, придет вас наказывать. Поэтому, если у кого-то есть статуя дракона, и вы чувствуете от него защиту, значит, вам можно держать. Если кто-то хочет приобрести, подумайте. Потому что дракон, еще раз говорю, энергия дракона очень тяжелая, выдержать нелегко. Когда я начала работать с энергиями драконов, я почувствовала очень сильный треск дома, понимаете? Постоянное, как бы вам сказать, движение дома. Про татуировки я отдельно потом поговорим, объясню, как что. Итак, когда люди отвернулись от богов, когда люди начали отходить от богов, племя драконов истреблялось. То есть люди стали их изображать чудовищами, люди стали приписывать им ужасные, страшные какие-то особенности, да. И драконы, как и древние духи, отвернулись от людей и ушли, они ушли к богам. Духи драконов – это очень мощная энергия, огромная, сильная энергия. Когда я куда-то уезжаю, я призываю ночью этот дух дракона и оставляю дома. Поверьте мне, никто к моим дверям не приблизится. Когда у меня опасный период, я призываю дух дракона. Я знаю, что есть некая огромная сила, которая меня защищает. Одной женщине из Сирии, с которой мы общались, потом потеряли связь,
Это где-то года 3-4 назад. Вот я отдала ритуал дракона. Еще тогда я особо не показывала, не снимала. Это потом я начала дарить людям, да, их. Я подарила свой ритуал, вызов драконов, стражников. Спасибо большое, очень приятно. И вы знаете, что она сказала? Я ей дала этот ритуал для того, чтобы она защитила свой квартал, свои дома, потому что эти бесконечные бомбежки, бесконечные нападения, пропажа людей, просто ужасные пытки людей, которые попадали в плен, очень страшно. И она очень переживала за своего сына, очень боялась за своего мужа, который защищали Алеппо. И я ей дала вот этот ритуал. Какой-то шум там, ничего. Хочу вам сказать, что произошло потом. Она сказала, что когда она совершила этот ритуал, то у нее было полное ощущение того, что кто-то возле окна огромными крыльями замахал просто. И вы знаете, их район, который подвергался бомбежкам постоянно, бомбежки прекратились. Через некоторое время эта часть Алеппо просто освободилась. Это первое, что было. Мои работы, дорогие друзья, мне настолько не помогают, мне помогают процентов на 40-50. Почему? Потому что я создала. Они ушли из меня. Если я хочу, чтобы у меня получилось намного сильнее, я вместе со своими работами беру более древние работы. Потому что... Доброе-доброе. Потому что если я хочу, чтобы все вместе в совокупности дало результат, я пользуюсь чужими работами тоже. Но чужие, я имею в виду древние вещи, более древние. И в совокупности дает отличный результат. Почему так происходит? Что у людей, которым я даю свои работы, намного лучше оно получается иногда, чем у меня. Потому что взято у меня, оно через меня ушло, и оно должно служить другим. А мне будет служить, знаете, мне начали мои работы служить значительно позже. Значительно позже, когда моя энергия настолько уже привыкла к этим силам, что хочешь, не хочешь, получается уже. Значительно, дорогие друзья, намного позже начали служить мои работы мне. Вначале они служили только людям. И сейчас они служат людям, вам, тем ведьмам, которые меня берут, делают больше и сильнее иногда, чем мне самой. Потому что взято у меня, и мне отдали, через меня отдали людям. Это говорит о том, что это не для тебя, это не твое, извините меня. Мы через тебя отдали людям. Так что, может, и получится, но не так, как у них лучше должно получиться. Так вот, второй момент, я думаю, что она слышит меня, следит за моими работами, не знаю, куда пропала и почему, но я уверена, что когда-нибудь она услышит и выйдет на связь. Человека там уволили супруга и ни за что, то есть обидели человека, и она провела ритуал мщения. Дорогие друзья, да, сейчас про это тоже поговорим. Дорогие друзья, хочу вам сказать, что у этого врага сгорели просто огромные эти, ну, как там, ферма просто, практически ферма вместе с животными. Сколько было. Огромное пространство. И огромное количество денег ушло. Одним словом, человек был в убытке и очень хорошо получил, просто очень хорошо. Понимаете? То есть эти работы, которые даны вот теми силами, которые я представляю, они очень сильны. Так вот, то, что я вам говорю, относитесь к этому серьезно. Относитесь к этому серьезно, потому что ведьма, у которой есть знания, просто так от балды ничего не рассказывает. Все, что вам говорит, имеет место быть. Все, что вам говорит, есть на самом деле. Чувствуете, свеча как тут агрессивно сегодня. Потому что она возле статуи стоит.
Ой, и реагирует на статую. Значит, следующее, дорогие друзья. Драконы, подземные черные драконы. Они посланники Верховного Бога. Подземные драконы, они посланники Верховного Бога. У греков он Юпитер, у африканцев он зомби. Да-да-да, зомби. Слово зомби, создание, пришло именно от этого слова зомби. Бог зомби – создатель, Верховный Бог. У армян это Арамаст, у грузин это Армази, у римлян это Юпитер и так далее. Будем перечислять до бесконечности. У каждого народа свой верховный бог. У индуистов это Вишну, слово высший, да, и прочее. Это касается именно богов дохристианских, доисламских, богов древних, более сильных, которых заслонила на время пришедшая религия. На время. У каждой религии свое время есть. Так вот, дорогие друзья, этот год проходит под покровительством Юпитера, Зевса. Чтобы вам более было понятно, да? И драконы – посланники Зевса. Этот год очень плодотворный для тех людей, которые будут работать для себя и на себя. Подземелье, закрытость, скрытость. Этот год скрытых страстей. Этот год очень сильных интриг. Этот год защита темных сил для тех людей, которые эти темные силы уважают. Самая сильная защита, которая существует просто среди всех этих лет, это год черного подземного дракона. Это год усиления камней. Можно носить камни в этом году очень много. Они будут вас заряжать силой. Да, есть драконы. Они живут до сих пор, и очень много попадаются под камеру всякие аномальные вещи, которые мы не можем объяснить, но они существуют. Глаза иногда проявляются на небе и говорят, что так Перун смотрел на людей. Спасибо. Это год очень сильной любви, внутренней душевной любви, как раз той любви, которая называется роковой. И очень многие в этом форуме, какая разница, мусульманам читать или нет? Когда вы пишете такое, я не могу понять, мусульмане что, высшая раса? Они такие же люди, как мы с вами, и они точно так же язычники, как и мы с вами, и живут по законам и по канонам язычества, просто делая вид, что очень верят, как и христиане, собственно говоря, да? На улице кто-нибудь тебе что-то скажет, по морде дашь, а в церковь идешь, святой человек. Все мы язычники, у нас энергия язычества еще не ушла. Спокойно читайте и нечего переживать. Пойдемте далее. Год страсти, внутренней страсти, саморазвития. Год, когда человек может на своих знаниях идти вперед. Год больше интеллектуального труда. Браки будут заключаться, много браков в этом году заключаться. Рождаться в этом году будут мальчики в основном, потому что войны. Пожалуйста. Дальше. Здравствуйте, здравствуйте. И Алтаю тоже привет. В этом году, дорогие друзья, постарайтесь особо не делиться своими свершениями, потому что в этом году все ваши удачи должны быть закрытые, скрытые. Здравствуйте, Лора. Следующий момент. Год защиты темной силы для вас. И вам спасибо.
В этом году постарайтесь более уважительно и с большим интересом относиться к темной силе. Потому что как вы отнесетесь к темной силе, не нужно увлекаться магией или чем-то еще. По-другому я вам объясняю. К темной силе не бойтесь черных сил в этом году. В этом году они будут расположены к человеку. Если вам будет плохо, говорите прямо так. Сила темная, приди мне на помощь, пожалуйста, помоги мне. Своими словами. И вы видите, как конфликт решится в вашу пользу. В этом году они расположены к вам, потому что в этом году драконы подземелья выходят наружу. Драконы совершенно мирные. Да. Драконы совершенно мирные, скажем так. Одну секунду, сейчас посмотрю кое-кого у нас из форума. Тут ошиваются некоторые личности. Ага. Илья Гундорин. Ты свободен. Тебя больше в моих форумах не будет никогда. Вы, может быть, думаете, что я ничего не вижу. Вы ошибаетесь, дорогие друзья. Те, которые в говногруппах на меня тявкают, иногда приходят и просят у меня помощи. Представляете? Они думают, что я не знаю, что они там пишут. Я не слежу за ними, поверьте мне. Мне это выводят. Вы верите, что есть сила, которая мне это показывает, дорогие люди? Мне это показывает, и я вижу их. Понимаете? Мне передали где-то, где-то случайно наткнулась, посмотрела. А потом смотрю, человек ко мне приходит за помощью. Инга, помогите, у меня вот такие катастрофы и так далее. И я беру, значит, копирую и кидаю человеку. Где она написала? Инга, это вообще дерьмо, говно, я видеть не хочу. Тварь такая, пусть сдохнет. Я говорю, это не вашей ли рукой, мадам, написано? Ой, вы знаете, я просто поддалась всеобщему психозу, простите, извините, вот помогите, спасите. Я говорю, пошла вон туды. Я нехорошая, да, пусть я буду нехорошая. Лучше я буду нехорошая, чем я буду бараном. Извините, люди добрые. Так, пойдемте далее. Значит, дорогие друзья, конечно, обманывать. Сейчас прямо. Это невозможно. Это нереально меня обмануть. И чем ближе к 40 годам, тем сильнее становится то, что мне дали, дорогие люди. Я вам говорила, что ведьма до 40 лет проходит ад на земле. После 33 это ослабевает, после 35 это уже практически решенный вопрос. К 40 годам это все уходит, а после 40 начинается нормальная человеческая жизнь. После 40 мы молодеем, скидываем весь груз. У нас происходит, как у орла. Знаете, посмотрите, у меня есть такой ролик про орла. Когда орлу исполняется 40 лет, у него клюв становится слишком тяжелый, перья становятся слишком густые, когти спутанные. И у орла есть два момента. Либо он обновляется, либо уходит и умирает. А как обновляется орел? Сначала орел идет, подлетает к скалам, начинает биться клювом настолько, значит, клювом бьется об камни столько, пока клюв не разобьется полностью, не слезет. Вы представляете эту боль? Когда слезает клюв, орел несколько месяцев голодный ждет, пока клюв обновится. Как только клюв появляется, как только начинает расти новый клюв, этим клювом орел отрывает, вытаскивает свои когти и ждет еще несколько месяцев, только питаясь чем можно, пока эти когти не обрастут. Когда обрастают когти, орел этими новыми когтями выдергивает перья, которые оттяжеляют его полет.
Он выдергивает в себя эти перья, очищается и ждет, пока снова отрастут. И он таким образом проводит это все где-то полгода с лишним. Когда все это проходит, орел обновляется, живет еще дальше, еще 40 лет, а может еще больше. Так вот, дорогие друзья, у каждого из вас есть обновление орла. Когда у вас есть выбор, либо вы должны умереть, либо вы должны очень болезненно, очень тяжело обновляться. И у вас есть выбор. Многие люди предпочитают умереть, потому что они слишком ленивы для этого и слишком не хотят чем-то жертвовать. А есть люди, которые обновляются, как орел, проходят через боль, через муки ада, через просто раскаленное железо босиком, обновляются и начинают новую жизнь. Так вот, у ведьм есть это обновление. Вот после 33 лет начинается обновление орла. И продолжается до 40 лет. Меня обмануть нереально. Я видела во сне, как у меня сын в кого-то стреляет. В общем, у него на руке мачете, он кого-то там, значит, бьет и так далее. На следующий день я ему говорю: ты в школе ни с кем не подрался, ничего не случилось? Он говорит: нет. А что случилось? Я говорю: ничего, просто спрашиваю. И он мне говорит: мам, ты знаешь, у меня тут новая игра есть. Я вот уже несколько часов играю, такая интересная игра. Я говорю: какая игра? А там надо, вот тебе дают одно мачете, и ты должен этим мачете, значит, рубить врагов и очищать дорогу до какого-то там замка. Понимаете? Я увидела его, что он там делает. Сейчас я вам про это тоже скажу. Доброе утро. Я увидела, что делает мой ребенок, и я испугалась. Я думала, может, он подрался с кем, что-то случилось. А это оказалась его игра. Так вот, он сидит, играется, да, а я вижу во сне эту игру. Я вижу, что он там делает, дорогие друзья. Так что меня обмануть, ну, это нереально. Чем ближе к 40 годам, тем сильнее ведьма. Нереально меня обмануть. Сейчас после эфира я проведу еще один эфир, и через стены приду к вам домой и буду видеть, где вы живете, в каком квартале, в каком районе. И вы увидите, что я могу это тоже видеть. А это дано очень мало кому. А знаете почему? Потому что, потеряв половину лица, а именно один глаз и зрение практически, да, хочу вам сказать, что я, можно сказать, нахожусь между миром живых и мертвых. А мертвые, дорогие друзья, они своим передают очень много интересного. Хочу вам объяснить. Мертвым очень много видно. И такие ведьмы, да, они сильны. Вот почему ведьмы, которые теряли глаза и прочее, прочее. Вообще в истории человечества самые сильные ясновидцы, давайте признаем, они были, как правило, безглазые, слепые. Согласны со мной? Вот и все. Будет сегодня, да, после этого эфира. Далее, пойдемте далее, не будем отвлекаться. Итак, драконы. Черные драконы. Что нужно вам делать в этом году? Во-первых, год черного дракона. Я отдам ритуал. И уже за мной все следуют. Я знаю, что многие тоже дадут этот ритуал. Все слушают мои эфиры и бегом бегут делать то же самое. Очень жаль, конечно, что им кажется, что они меня переплюнут. Это смешно. Потому что я потом даю такой шедевр, что рядом с моей работой их работа кажется, как, знаете, гу-гу-гу, агу и так далее. Итак, дорогие друзья, первое. Начинается год дракона с 5 января. Это раз. До конца этого года, поскольку год Молоха, будьте осторожны. Будьте осторожны, потому что огонь возьмет напоследок свою жертву. Вы еще услышите много где сгорели дома, еще что-нибудь. Вы, к сожалению, это еще услышите. Доброе утро, Рана.
Следующее. Как встретить год дракона? В черных одеждах. Да, да, да. Черные это не зло. Черные это не обязательно зло. Черные, темные это тайные знания. Спасибо, Ангелина. Здравствуйте, Америка. Далее. Блестящие одежды. Камни. Желательно камни такие, знаете, затемненные. Например, Раухтопаз, Лондон топаз. Ну, какой еще? Черный бриллиант, если он у вас есть, редкий камень, правда. Значит, что еще хотел сказать? Черный жемчуг. Черный можно вполне. Следующий год год черного цвета. И мода будет черная. Вот запомните, я еще ни разу не помню, чтобы я ошибалась. И мода будет черная. И черный цвет войдет в обиход. И все будет черное, темное, темно-коричневое, блестящее и так далее. Да, кстати, один какое-то придурочное существо, не знаю, женского, мужского пола, под фотографией моего мужа написал, мол, ой, кепка там малиновая или какая, сиреневая. Вы знаете, это надо быть настолько идиотами, чтобы не понимать, что когда ты фотографируешь черный цвет, и вспышка, то есть вспышка телефона попадает на черный цвет, он кажется сиреневым. Это идиотом надо быть, чтобы написать, что у него сиреневая кепка, у него черная кепка, и под стать его вот именно вот этому пальто. И такое пальто, извините меня, они будут мечтать где-нибудь купить, потому что у нас одежда, как правило, хорошая. Да, от цвета, просто когда вспышка идет, черный цвет под цветом кажется малиновый, сиреневый и так далее. Придурки, это не малиновая кепка и не сиреневая, это черная. Черная под стать пальто. Как-нибудь, может, выставлю и без вспышки. Хотя кто вы такие, чтобы вам что-то доказывать. Но сегодня зашла и очистила несколько дебильных комментариев и думаю, написать, не написать. Потом говорю, да пошли вы в задницу, правда. Ну, идиоты. Малиновая кепка, ну, конечно. Его убей, он малиновый в жизни не наденет. Чмошные существа, успокойтесь. Да. Нет, нет, Ангелина, разницы никакой абсолютно. Но она не черная, это и дебилу видно, что когда вспышка попадает, черный цвет, он всегда дает оттенок. Либо сиреневый, либо малиновый. Еще даже волосы наши баклажановый цвет иногда, когда нас фотографируют, понимаете? Спасибо. Чем замечателен черный цвет? Дело в том, что в природе вообще черного цвета не существует, дорогие друзья. Цвета вообще не существует в мире. Абсолютно. Мы все бесцветные. Все, что у нас есть вокруг нас, это все бесцветное. Но наши глаза видят их в цвете. Знаете почему? Потому что черный, то есть цвета образуются, когда соединяются определенные энергии. Вот определенные энергии соединяются и образуется черный цвет. Дракон у меня какой-то злой стал без этого, без свечей. Так что цветов в природе вообще не существует. Любой цвет – это соединение определенных энергий. Да, Господи, они пришли не за правдой, они пришли обгадить и обосрать. Потому что у самих нету, надо... Да. Так вот, гранит куда пойдет? Вы гранит будете на себе носить? Очень интересно. Посмотрела бы я на тебя, как ты гранит носишь на шее. Ну, не пишите глупости, пожалуйста, ну. Что значит гранит носить? Можно? Можно, конечно. Можете прям на кладбище зайти, первый попавшийся гранит оторвать и повесить на шею. Ну, я не знаю, ну как, ну что это такое, ну. Потом говорите, что я грубая. Ну что это вообще было сказано? Ну, писец, все.
Ой. Шерл, ведьмин камень. Турмалин черный. Значит, ведьмин камень еще. Все улетело. Марион. Это очень опасные камни. Значит, дорогие друзья, черный цвет соединяет в себе все цвета природы и показывает нам в черном цвете. Значит, черный цвет обладает энергией всех цветов. Понимаете? Именно поэтому черные свечи нужны для определенных манипуляций. Черные свечи сильнее, когда мы проводим ритуалы. Берем именно черные или темные свечи, да, иногда разного типа, но в основном черные. Черный цвет соединяет в себе все цвета, которые существуют в природе. Следующий момент. Год защиты черных сил. Год, когда вы будете чувствовать присутствие драконов. А как вы будете это чувствовать? Постоянные шумы. Шумный будет год. Будет год запугивания, но не опасностей. То есть игра мускулов. Понимаете? Ну, дальтоники, вот так у них устроены глаза, они неправильно видят. Что значит, как же дальтоники? Вот так же. У них неправильно виднеется соединение этих энергий, и поэтому разные цвета. Значит, год такой игры мускулами. Гранат, если он темный, черный, то можно. Обсидиан относится к темным камням, поэтому обсидиан помогает. Нет, Марион это не черный хрусталь. Марион это совершенно иной камень. Это из семейства бриллиантовых, между прочим. Далее. Алмазное семейство называется. Алмазовые. Шумный год. Год взаимных обвинений. Год, скажем так, сейчас я вам объясню. Ой, все. Объявление друг друга войны, наверное, да? Нет, мы не рассказываем про тех, кто родился в год дракона. Тот дракон к этому дракону абсолютно никакого отношения не имеет. Тот дракон к этому дракону отношения не имеет. Не пишите, пожалуйста, глупости. Там по календарю Востока, здесь совершенно иной календарь. Так, все, мне уже надоело вот эти тупые вопросы. Далее. Про черный цвет я вам сказала. Защиту драконов. Значит, в этом году вероятность больших браков. В этом году вероятность встретить роковую любовь. В этом году в основном будут рождаться мальчики. В этом году будет год очень шумный, интриг всяких, там вылезут много интриг, много там всяких арестов каких-то чиновников, каких-то там, знаете ли, разоблачения как бы и так далее, и так далее. Можно носить. И всего-то. То есть вот касаемо на личном фронте, вот пока вот это. Что касается денежной магии. Год скрытых доходов. Год интеллектуального труда. Вы увидели, кто-то поднялся наверх? Год творческих людей. Что еще вам дальше? Год денежный только для тех людей, которые будут работать над собой, над своими делами. То есть они молча, спокойно будут заниматься своим делом, никого не посвящая. Теперь на политической арене. Задавайте вопросы, я буду отвечать. Пишите страну, я вам скажу, что будет, чтобы вот так вот не ходить вокруг да около.
Слушаю вас. Стол не имеет никакого значения. Хотите ставьте, хотите не ставьте. Дракон не питается человеческой пищей. Единственное, что вы можете сделать, это еду черного цвета. Например, баклажан в этом делается, есть грузинское блюдо и так далее. Россия. В России будет много арестов чиновников. Больше это будет показные аресты, скажем так, чем на самом деле будет идти дело. Будут постоянные пропаганда оружия, будут показывать новые виды оружия. Значит, в морях у нас будет шумно. Вот год дракона уже начался с шумом, да, с шумами и с конфликтами почти. Постоянно будут поднимать эскадрилью, постоянно будут учения, постоянно будут показные вот эти вот шумы создаваться. Мускулы, понимаете? Что делает дракон? Дракон показывает свою силу, свое могущество, но редко нападает. Нападает только тогда, когда его доводят. Начнется новый этап, скажем, военной мощи России. Поссориться с 3 странами, с которыми раньше были хорошие отношения. В России произойдет 2 очень знаменательных события. Очень знаменательных события. 2. Значит, следующее. Начнется опять волна выталкивания из страны дешевой рабочей силы. Будет выталкивание, выход, значит, я здесь не буду сидеть и обсуждать ваши личные проблемы, куда вам ехать или нет. Что это за вообще... Знаете, когда говорю колхозницы, обижаются. Что за колхозное быдляцтво? Вы лезете со своими вопросами, вы видите, о чем вообще тема. Лезете, а вот у меня продастся дом, а я поеду. Вам не стыдно вообще? Что за вот... Я даже не знаю, что за быдляцкое вот такое поведение, люди? Ну что, вот вы нехорошие, вот вы обижаете. Ну что это за поведение? Что за быдло вокруг нас ходит? Далее. В России произойдет 2 события. Эти 2 события будут очень знаменательны в этом, ну то есть в следующем году. Запомните это. В Москве откроется 2 отдельных или станция метро, или новые кварталы, абсолютно новые, и расширится Москва. Часть Подмосковья опять будет признана Москвой. Умрут 2 очень таких знаменитых людей. Их не станет в этом году. И один из них, в принципе, за 50 лет еще пока может пожить. Это потрясет нас всех и так далее. Начнется строительство, какое-то грандиозное строительство возле Москва-реки. Какое-то грандиозное будут все время крутить, показывать и так далее. Начнется скандал в сфере религиозных деятелей. Очень сильный скандал, прямо до проклятий друг друга и так далее. Волнение ждите, шумный город, частые волнения, постоянные волнения на улицу, постоянно митингующие, постоянно какие-то и так далее, и так далее. Нет, этого пока не вижу, Ольга, таких вот фактов. Не вижу, потому что все, что делается, да, не буду озвучивать громко, делается определенными службами, поэтому мы с вами это знаем, что это всегда делается для отвода глаз. Отводят людей от основной проблемы, чтобы отвлеклись. Поэтому именно те организации, которые называют, которые берут на себя какие-то там ответственности за какие-то такие дела, их на самом деле в помине нету, это все придуманные вещи. Их не существует вообще. Это игра.
Это большая игра, и мы все вовлечены в эту игру, и пора бы это уже понять. Батька у вас в жизни, чтобы вы даже не мечтали, что у вас батька уйдет куда-нибудь. Как он сказал, только скажу, чтобы там я ушел, мигом, как гуся там шею сверну. Так что батька у вас был, есть и будет. Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить. Знаете, как на монгольском это звучит? Ленин сейчас... Ленин Хас, Ленин Мас, по-моему, Ленин Киндермиш. В общем, вот так вот. Амнистия показная будет, не более того. Украина. Украина будет очень... Там, да, очень много шума, очень много, значит, в сторону Донбасса угроз, но таких реальных действий, чтобы Украина что-то выиграла, боюсь, что нет. На Украине начнется очень сильное волнение, появится новый лидер, который будет вести народ и который будет требовать ухода президента. На Украине начнется выселение людей, которые не могут себе позволить оплачивать квартиру и прочее. Начнут людей просто выселять. Далее. Рухнет банк на Украине. Вкладчики обманутые будут, значит, собираться вокруг площади, митинговать, кричать, даже дойдет до драк и прочее, но ничего это не даст, к сожалению. Начнется обсуждение какой-то крепостной стены, которая должна отделить вообще Украину от России и прочее, прочее. Но это останется так на уровне рассуждений. У Украины с США начнется напряженные отношения. Запомните это. Начнется напряженные отношения, будут их отчитывать и так далее. Помирится ли Украина с Россией? Украина с Россией давно уже помирились, люди уже давно нормально общаются, но только вот политика делает вид, что там все плохо и очень нехорошо. Что касаемо отдельных частей, которые отошли, создали новорусское государство, я уже не раз читала, мол, ничего не сбылось, они не смогли уйти. Но, извините, конечно, мне смешно вас слышать, потому что если там свои власти, если там свои, то есть уже гражданство России принимают люди, что значит ничего не сбылось? Сбылось и давно уже сбылось. Ну, вот не смешите меня, пожалуйста. Значит, что вы хотели спросить? Сирия. В Сирии проблема одна окончательно решится. Одна проблема решится окончательно. Начнется какая-то операция такая, ну, знаете, недолгая и не совсем, скажем так, кровавая, больше показная. В этом году очень много ждите показных таких военных действий, угроз, накапливание военной мощи у границ, значит, показывание друг другу свой флот, там, свои вооружения и так далее. В этом году, то есть в следующем году, ждите очень много шума и очень мало действий. Египет. В Египте сейчас намечается новый переворот. В Египте хотят свергнуть, ну, Трамп еще будет президентом, куда и он денется, он в следующем году тоже должен быть, у него уже срок 5 лет. В Египте значит, начнутся волнения, уже идут волнения, и волнения в основном из-за туризма, что мало стало, волнения из-за больших налогов, волнение из-за того, что народ с городов просто уходит в селение, потому что нечем прокормиться, жить. Вот. Беда нашего мира в том, что на смену более сильным и, скажем так, ну, 2019 мы сейчас говорим пока, Яна. Значит, более
на смену сильным и талантливым политикам, да, пришли политики, которые из базаров каких-то, из каких-то из каких-то там подворотней, еще откуда-то и так далее. Кетыван, я боюсь, что там есть у нее шанс, у нее практически 80% шанс быть избранной. Но она сейчас ведет немножко неправильно политику, и она озлобляет народ против себя. То есть она хочет сказать, как вам сказать, как-то через сенсации прийти, да. Сахалин с Курилами ждите на чемоданах. Так и ждите, пока ничего не решается и не решится. Ни в одну сторону, ни в другую. Ничего не решится. Значит, в Грузии. В Грузии началась политика, знаете, как вам сказать, просто внедрение туда всех западных ценностей. Люди в шоке, люди протестуют, люди выходят, уже чуть ли не гей-центры там пытаются построить, потому что мы же должны быть как Европа. Уже марихуану должны мы, значит, легализовать, да, легализировать. Мы и то, и это. В какой-то момент это все рухнет. В какой-то момент это все остановится, и народ просто запротестует до такой степени, что власть будет вынуждена уже считаться с мнением народа. Иного выхода у власти просто не будет. Значит, будет одно очень знаменательное событие в Грузии. Очень сильный реформ, который позволит людям расширить свои земельные угодья. Как это будет, не могу сказать, но земли, которые они были взяты в аренду для обрабатывания, да, они получат для себя. То есть они оставят своим семьям. В Грузии будет бум рождаемости, и в основном в Грузии будут рождаться девочки. Опять. Это к миру, это хорошо. 2 человека там, которые будут мутить воду, пытаясь что-то еще там начать, подняться. Но они не смогут, потому что они уже потеряли доверие к себе народа. Абхазия. Ну, Абхазия, в принципе, ничего такого нового не вижу. Я вижу в Абхазии одного человека, нового лидера. Я вижу в Абхазии аресты. Аресты, связанные с семьей прокурора и так далее. Уже к этому идете вы. Уже идете к этому. И, значит, громкие аресты, между прочим. И среди них есть еще и женщина. Женщина, которая очень высокого себе мнения, дочь высокопоставленного чиновника, который часто мелькает в скандальных этих СМИ и надоедает, собственно говоря. Вот ее в сторону опрокинут. Это не будет страшный такой арест на время. На время заткнут ее, скажем так, чтобы дальше продолжить. Испания. Испания начнет голосовывать. Испания начнет желать выход из Евросоюза. Испания давно это хочет, и сейчас опять начнется. Точно так же и Греция. Они хотят уйти из Евросоюза. Им это не нравится, их условия. Испания живет в бедственном положении, хочу вам сказать. Особо радоваться нечему там. Очень много обанкротилось людей, очень много закрылось предприятий, очень много закрылось всего. Людям идти некуда, работать негде, и все стоит. Так что в Испании опять будет стоять ребром вопрос об уходе из Евросоюза. Они считают, что Евросоюз им мешает жить, не дает возможности расшириться. Они вынуждены и обязаны подчиняться общим законам рынка, а они этого не хотят. Дальше пойдемте. Мексика, да, вы сказали? В Мексике особых волнений не вижу, но вижу смену режима. Вижу нового лидера.
нового человека. Этот человек давно был и снова появится на арене. И у этого человека вся семья в политике. То есть мать, отец, там еще один брат, много. Причем здесь Душанбе? Я ж не буду по городам рассказывать, у кого что будет. Нет, ничего не будет, никаких перемен в эту сторону в России не ждите. А кто же будет их кормить? Такие интересные. Вам пенсию давай, вам то давай. А кормить их кто будет, бедных наших несчастных слуг народа? Ну, с чего вы решили, что Архангельск будет помойкой? С чего так? Я могу много чего сказать, но я не люблю вот такого типа вопросы. Можете сказать, что будет? Можете чего? Можете. Доллар поднимется. Спускаться начнет доллар к лету. Но пока доллар поднимается, и евро в том числе. Как я и говорила в прошлом году, доллар спустился значительно. Но в этом году доллар поднимется в Сибири. А что изменится в Сибири? Ничего не изменится, как и по всей России. Особо таких перемен не ждите. В Кыргызстане я вижу нищету, очень большую. Народ недоволен. Нехватка рабочих мест, большая смертность детей, к сожалению. Пока перемен не вижу. В Казахстане ничего спокойного быть не может, потому что ваш Аксакал уже сидит там который год и уже абсолютно ничего не делает для народа. И все эти какие-то интеграции, все эти азиатские какие-то отношения, все эти, скажем, как вам сказать, рыночные отношения, точнее, базарные отношения и все такое, это всего лишь маскировка, это всего лишь пыль в глаза для того, чтобы народ заткнулся и не мешал, не путался под ногами. К сожалению, ничего хорошего в Казахстане я не вижу. Казахстан живет в Казахстане только города, значит, Алмата, какой там еще вторая столица? Акмала, по-моему, да? И все. Так что нету ничего такого. Значит, Китай. Если кого-то сильно волнует Китай, в Китае тоже начнутся аресты, причем очень громкие аресты. А Астана теперь, Астана. 10 раз поменяли, и уже не запомнишь, как... Скажем так, Китай. Китай начнет агрессивную политику. Все-таки символ дракона Китаю ближе. И Китай себя почувствует очень уверенно. Китай будет претендовать на определенные территории своих соседей. Боюсь, что таких хороших перемен в Китае не будет, но и слава богам, что не будет и таких войн. Уже хорошо. Иначе этот долбанутый в любой момент может на кнопку нажать и пустить ракету на Пентагон. Ему ничего не стоит это сделать. Он как-то спокойно к этому относится. И Китай, и Корея, Корея начнет свои, скажем так, свою политику усмирения врагов, но в то же самое время будет соединяться, ну, не соединение, а вот интеграция Южной и Северной Кореи. Они начнут идти друг другу навстречу. Таджикистан, к сожалению, пока что в нищете, и просвета в Таджикистане я не вижу. Все деньги, все финансы, которые идут в Таджикистан, это с других стран идут, понимаете. Ой, хватит, успокойтесь с этой чипизацией людей, все такое. Успокойтесь, дорогие люди. Если надо будет кому-то, нас найдут и без чипизации. У нас в телефонах
слава богам, извините, когда вы берете номер телефона, вы пишете свои паспортные данные, по этому телефону вас очень легко вычислить и найти. Так что чипизация и все такое, ну... Знаете, с одной стороны, это может и хорошо, почему бы нет. Можно найти пропавшего человека сразу, понять, где он находится, что с ним случилось и так далее. С одной стороны, это и защита, с другой стороны, давайте не будем вот эту лишнюю, знаете, как вам сказать, истерию разводить, потому что если нас захотят найти, нас и так найдут. Без этих чипов, без ничего, нас и так найдут. В наших паспортах есть это все. В наших документах это все есть. Перестаньте вот поддаваться всеобщему психозу. Это все специально делается для того, чтобы вы были запуганы. И самое смешное, когда пишут: смотрите, смотрите, скоро этот ролик спецслужбы удалят. Если бы спецслужбы не хотели, этот ролик бы вообще не вышел. Для чего это все делается? Для того, чтобы вы были просто запуганные люди, зашуганные люди, которые всего боятся. И знаете, вот честно, я уже вижу, что народ интеллектуально идет в средние века, ей-богу. Уже нет посвященных людей, уже нету людей, знаете, как вам сказать, эрудированных очень мало людей, начитанных. Как загнанные толпы баранов, то сюда идут, бегут, начинают. Ой-ой-ой, что делается, Господи, Боже, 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 помогите. Я недавно смотрела какой-то ролик, там, значит, людоеды. Вот там обвиняются в людоедстве короли Англии. Вот там одна говорит, что вот мы были девочки, нас, значит, в самолете насиловали, сам Папа Римский насиловал, потом королева Англии насиловала там ее бутылками или чем-то еще, потом их кинули с этого самолета. Дорогие люди, вы можете мне сказать логику всего этого? Ну хорошо, я понимаю, там, вот они все сатанисты, Боже, Боже, все сатане служат, все сатаны, Господи, помогите, помилуйте. Логику можете мне объяснить? Какая логика для служителя сатаны насиловать детей и кидать с самолета? Что он с этого получает? Вот просто мне интересно. Красть детей ради органов, да. Вовлекать их в проституцию, да. Продавать их, да. Согласна, это есть. Это очень ужасно, страшное явление, которое существует. Но там есть выгода, там есть деньги. А вот здесь вот эти вот... Я смотрю, слушаю, и там все пишут: Господи помилуй, что творится, Боже, королева Англии, как ей не стыдно, она там насиловала этих детей, она там, вот, меня насиловали. А я вижу натурально, душевно больного человека. Найдите любого шизофреника, он вам такое расскажет, охренеете. Любого шизофреника найдите и начните спрашивать. Какие-нибудь там, как это, знаете, вот из этой серии «Я свидетель, что случилось?» То есть, вот сначала я свидетель, да-да-да, я видела, а что случилось-то? Скажите, я скажу, что я видела. Не верьте всякой этой хрени. Цивилизация развивается, дорогие люди. У нас все уже под контролем. То есть все электронное. Вот мне лично, верите, мне лично удобнее картой пользоваться. Я просто вот свои карты иду, оплачиваю, беру, отправляю, получаю. Мне очень удобно. Я знаю, что да, это форма контроля, чтобы контролировать мои доходы. Но я плачу налоги, сплю спокойно. Я и так плачу, пускай и претензии предъявят. Я принесу все документы, покажу. Оплачиваются ваши эти проценты, успокойтесь. Оттуда вытаскивается, есть электронная онлайн-бухгалтерия, понимаете? Все, если вы хотите много получить, вы должны много отдавать. Иного выхода нет. Поэтому если вы сейчас будете, знаете, сидеть и просто дрожать, ну, цивилизация, но мы не катимся же в средневековье. Цивилизация развивается. Вы же хотите, сидя на диване, например, получать продукты, черти откуда, заказать, оплатить тут же, да, и получать. Вы же хотите, сидя на диване, выбирать себе мебель, вам привезли, собрали, поставили, а вы уже и картой оплатили, все здесь. Вы же это хотите, все блага цивилизации. Ну вот для этого нужно развиваться, идти вперед. Ой, чипизация, Господи, Боже мой. Вы подумайте на секунду просто, вы для себя вот решите, вы что представляете из себя, чтобы за вами спецслужбы гнались? Вот что вы представляете из себя, чтобы за вами спецслужбы гнались?
в вашем Кукуевске вы очень большая шишка, чтобы за вами прям спецслужбы охотились, чипизировали вас и отслеживали. Для чего? Я хочу вам сказать, что львы, гепарды, там, иные звери больше сейчас, как вам объяснить, эм, эм, цене, чем человек. Потому что эти гепарды, львы и так далее вымирают, и на них деньги зарабатывает Африка. Они в большей цене, их чипизируют, чтобы их не потерять, понимаете? А нас-то нахрена мы нужны? Вот скажите, вот мне просто объясните. Вот человек парикмахер работает, идет, возвращается, у него там заключен контракт, деньги платит. Зачем этого человека чипизировать? Вот что от него? Какой будет от него толк? Мне просто интересно. Вы просто задумайтесь об этом. Вы когда какой-нибудь хер смотрите, да, вот по интернету, какие-то жуткие ролики, боже мой, нас насиловали. Или, вот знаете, самая модная тема – евреи. Евреи людей кушают, детей едят, боже, евреи такие, вот они проклятые, вот так детей крадут. У каждого народа есть определенные такие, знаете, фанатичные группы. И не надо обобщать это. Евреям незачем вас кушать, пить, есть. Они такие же люди, как и вы. Просто из-за того, что их постоянно преследовали, где-то они озлобились. Озлобились, да, иногда вот вам высказывают, что вы гои, вы не люди, пошли. Почему это? Потому что вы постоянно клюете этот народ, а у этого народа есть самозащита. Устает этот народ постоянно слушать о себе, что евреи не люди, их надо поубивать. Конечно, они поворачиваются и говорят, а вы гои второсортные, а мы вот древняя нация, мы управляем миром. Понимаете, дорогие друзья? Любого человека, если ты будешь обижать, все время клевать, этот человек повернется и тебя обидит. Вот и вся политика, скажем, огрызания друг на друга. У меня сейчас садится батарея, я не успела. Я еще проведу такой эфир до конца года, если успею. Мне кажется, что я достаточно это сказала уже, знаете, про боли миров. В Закавказье, что решится в Закавказье? Во-первых, волнение начнется в Ингушетии еще раз. Волнение начнется в Осетии еще раз. Армения будет постоянно сейчас под пристальным вниманием. Будут делать все для того, чтобы уничтожить эти плоды революции, все со всех мест. Знаете почему? Потому что великие державы очень с великим страхом наблюдают тот феномен, что в Армении революция дала плоды. Им нужно обосрать эту революцию всеми силами, чтобы другие народы, живущие уже 20-й, 30-й год под натиском, под гнетом одного правителя, даже не задумывались вообще о том, чтобы отделиться. Приднестровье ждет очень большие волнения, но такой войны не переживайте. Волнения будут, да. То есть я говорю, год шумный, постоянно будет игра мускулов, игра мускулов. Азербайджан, я боюсь, что Азербайджана не станет через 30 лет в том понятии, которое существует Азербайджан. Потому что народы, которые там живут, постоянно восстают, они хотят отделиться. Как таковой Азербайджан через 30 лет может вообще не быть как страна, а может быть как частички вот разных государств. Вот что ждет. Что касается Армении, Армения усилится в ближайшие 15 лет и очень сильно усилится. Что касается Нагорного Карабаха, Нагорный Карабах как был, так и будет. Я вам больше скажу, я вижу присоединение еще 2 земель, но это не сейчас, это ближайшие 5 лет. Спокойно живите, просто будьте сильнее. Будет очень много обратного возврата людей, скажем так, в страну. Будет, опять же, игра мускулов. Такой крупномасштабной войны я не вижу, потому что Армении сейчас очень сильно боятся. Но делают все для того, чтобы показать, что у них этой силы нет. Я уже сказала про общую Россию, сейчас по городам я обсуждать не буду. Еще сделаю как-нибудь такой эфир. В данный момент мне нужно зарядить, наверное, полчаса с чем-то, может час. А потом я проведу такой интересный эфир сквозь стены. Зайду к вам домой и опишу ваш дом и ваш район.
и вы поймете, что ведьмы видят сквозь стены. А теперь я пошла, дорогие друзья. У меня сейчас зарядка сядет однозначно. Поскольку здесь перед вами дракон, и этот дракон обладает очень сильной энергетикой и вытягивает. Вот когда я его уберу, на дольше хватит энергии. Всем удачи!